Не понимаю, кстати, почему так много престарелых, убогих, рассыпающихся на молекулы 80-летних чувачков с тросточками, вот этих вот собаками-поводырями, которые ходят, разваливаются и воняют, столь злобно относятся к тому, что перед нами аниме о том, как мальчик всего-то навсего пытается отыскать сношение. И оно при этом стало популярным. Да, уважаемые пенсионеры, вы очень круто подметили, но хруст тазобедренного сустава звучал почему-то громче. Тут нет патетики и великой мысли, но суть в другом, ведь перед вами герой целого поколения нищих всратых малолеток, у которых нет будущего, а суки, I'm with you boys, не сдаемся, по крайней мере у нас есть хлеб, варенье из пятерочки по 100 рублей, да и девчонки тоже есть. И представляете, не только бомжихи. Да вы что думаете, что бензопила об этом и все? Вам бы пососать, старички.